Сегодня из детского лагеря Гренада, что под Сыктывкаром, отправилась очередная, уже 4-я по счету команда резервистов, призванных по частичной мобилизации. Мужчин призвали из Печорского и Усть-Цилимского районов. Сначала бойцы направятся к месту боевого слаживания, где они должны вспомнить все, чему их учили в армии. С каким настроением уезжают наши ребята, узнал Павел Королев. В строю будущие рядовые, сержанты и офицеры. С этого дня они больше не в запасе. Объявление о частичной мобилизации для всех них стало проверкой на прочность. За один день кардинально изменить жизнь, расстаться с близкими могут только по-настоящему сильные люди. И для них повестка – это не просто бумажка. Пришла повестка все-таки. Я долго не думал, пошел в военкомат и все, оказался здесь. Служил в ПВО, зенитный дивизион, младший сержант. Настроение, говорят, боевое, но все же мужчины уверены, там вдали от родной республики легко не будет. Но несмотря на это, все они готовы встать на защиту рубежей страны. А дома их, конечно же, обещали дождаться, а они дали слово вернуться назад. Есть отец, брат, девушка ждет. В общем, когда приду с войны, пойдем сразу в ЗАГС. В своем напутственном слове глава Коми, к слову, ветеран боевых действий, призывает резервистов не геройствовать и четко выполнять приказы отцов-командиров. А республика, в свою очередь, сделает все, чтобы обеспечить их всем необходимым с ног до головы. Ищем все возможности, особенно по физической защите. Наколенники, налокотники, бронежилеты, бронесферы. Но за этот месяц, когда вы будете проходить подготовку, наша задача все найти. И мы эту задачу выполним. Все напутствия сказаны, ценные указания отданы. Команда шагом марш и по автобусам. Ну а путь их провожает, конечно же, под марш «Прощание славянки», который так массово в нашей стране не слышали вот уже 8 десятилетий. Павел Королев, Павел Люлянмин, телеканал Юрган.